Ну что, война переходит в новую стадию. Теперь Украина сможет наносить удары по территории Российской Федерации. Не только по Крыму, как раньше. А по всей территории Российской Федерации. Используя американские, европейские ракеты, снаряды и далее, далее. Очень хорошая новость. Те, кто передают истребители, говорят, да нет проблем. Шарахайте по территории России. В чем хорошее? Смотрите, э, очень часто, как э, русские фашисты стреляют, бомбардировщик, ну, все-таки, сами понимаете, такая вещь мощная, он зависает где-то в районе Каспийского моря и туда выпускает ракеты. Да, да, это хитро заключается в том, чтобы, знаете, так, на расстоянии. А теперь, як и нет бомбардировщика. Вы же понимаете, в 16 бомбардировщика соберут, да. И ни одного. И вот этом-то сила. То есть, ну, понимаете, бомбардировщики сейчас, ну, Россия позакидывала там Мурманс, а дальше. Да, это далековато. Но для того, чтобы стрельнуть с Мурманска, не стрельнешь. Ну, далековато. Поэтому причем бомбардировщик летит до Каспийского моря, стоит стреляет. Ну или там Северный Кавказ. То есть, ну там в зависимости. А теперь получится F-16, шарах избит. То есть, пожалуйста. Это очень важно, потому что вот это как раз и есть то, что нужно Украине для победы. Чтобы можно было поражать объекты на территории Российской Федерации и тем самым не давать возможность врагу наносить удары по территории Украины. Когда говорит железный купол, железный купол. В этом есть смысл железного купола. Железный купол это не только ПВО в Украине. Это имеется в виду возможность сбивать врага немножко дальше. Ну, что я говорю, ну вы же сами понимаете, вот когда война началась, хочу вам напомнить, тогда СУ летали по Украине, только туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. Было, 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 забыли. А, -а, -а. а потом наши уже ж научились шарахать. И действительно сейчас э -а, российские самолеты на территорию Украины летят, летят боятся, потому что сбивают мгновенно. И э -э, они как бы вот, там по краечку, по краечку. Вот. И для нас действительно сейчас очень важно, чтобы он даже вот возле Белгородской области какой-то СУ летит, шарах избили. Все, вот так. И сейчас, да. Посмотрите, какая ситуация. Почему я говорю, что это новая фаза? Если помните, когда война начиналась, вообще нам не хотели давать какие-то там танки, какие-то там ракеты. Ой, помните, сколько было дискуссий, когда первый Химмарс это выдали. Ой, там... А, до этого я поспешил. Джавелины. Уже, уже про Джавелины никто не говорит. Помните? А вначале да, вначале по большому счету то, что нам давали, ну скажем так, ну эти, такие более простые системы для ведения войны, для партизанской больше. Потом с большим скрипом, боже мой, вот помните каждый раз, когда вот каждый все, все, договорились, все, сначала гаубицы. Помните, какая была длинная дискуссия, что гаубиц не давать и так дальше, потом про И даже вот французы такие очень хорошо поставили. Сейчас снарядов не хватает. Да, действительно. Но понимаете, получилось, что сейчас гаубиц-то больше, а снарядов надо еще больше такая ситуация ну будем производить вообще тут очень хорошая новость что производители которые производят снаряды ну во-первых построили заводы в США в Европе и эти заводы как раз для Украины то есть будет поставить кроме кроме этого в самой украине сейчас производство снарядов наращивают не на одном заводе сразу не на одном вообще надо сказать довольно мне чертовски нравится как это все развивается ну да, да, немножко не так и хотелось бы. Хотелось бы, чтобы это все было до войны, а не еще. К сожалению, что есть, то есть. Ну, дальше вы помните, сколько разговоров было с танками. Да, да, я знаю, танки плохие. Все, все, это, это мы уже все поняли, все поняли. Что, и танки плохие, все плохое. Потом, как вы помните, ну, действительно, Химмарс, потом вот эти вот ракеты ну, дальнего радиуса 10, причем и там дискуссии бесконечные. Причем мало то их даже, ну, вначале то, вот так, а потом, э, и это пробили. Но, так да, говорит, нет, ну, ну, вот, по территории России не надо, теперь по территории России разрешили. Да, да, там имеется, вот, под контролем. Майте, тут главное, как знаете, вот ножку поставить. А дальше будет. Ну, просто да, это очень часто происходит, когда политики очень много дискуссий, дискуссий. Я говорю, вот если посмотреть, вот взять весь ход войны, то да, сейчас на порядок, порядок действительно возможности украинской армии выросли. Но все это и шло через такие, такие, такие. Да, на каком-то этапе действительно будут, во-первых, у нас больше самолетов однозначно, тех же F-16, я думаю, даже F-35 появится, да, да, все будет. Плюс ко всему, да, будет больше ракет, причем ракеты украинского производства, но по зарубежным патентам. У нас на сегодняшний момент решили сделать более правильный ход. Вместо того, чтобы изобретать ну, ненужный самовар, они решили просто действительно ну, как бы скопировать заруб... ну, совместное производство. Так проще. Ну, там же, как и есть, готовые наработки и так дальше, это так проще. Причем и ПВО, и ракеты, которые стреляют далековато. Так что замечательно. Ну, про наши морские дроны это можно долго рассказывать. Первоначально, вы же понимаете, их не существовало. Их первые, которые делали, это было типа, ну, авось. А сейчас, на сегодняшний момент, ну, действительно, Украина уничтожила российский черноморский флот, военно-морской. Не имеющий свой флот. Гениально. Но на сегодняшний момент, вы же видите, уже по, в Черном море они плавать боятся. Просто боятся, потому что топят же только так. И сейчас на сегодняшний момент практически э, то, что осталось, вот это флота прячется в портах, но там все-таки ПВО побольше. И что-то в Севастополе, что-то там э, новороссийский, все, все. Тих. Но он еще в Азовское море заходит. В Азовское море зашли, там по кругу поплавали, говорит, вот-вот мы поплавали. И там доверяется. И это действительно получилась ситуация, когда на сегодняшний момент... Украина по Черному морю, э, вот, морской торговый путь, там товарооборот такой, как до войны. А помните, сколько было крика, истерики России, нельзя, мы запрещаем. Послали, и сейчас Россия ничего сделать не может. Вот, понимаете, она же возмущается? Там время от времени э, знаете, такая смешная ситуация эти, тубрики же говорят, Давайте начнем новые переговоры про зерновой коридор. А Россия, Украина говорит, нафиг. Ну, так все работает. Без всякого коридора. Да? Да. Вот так. Вот такая ситуация. И да, действительно, вот это примеры того, как происходит война. И сейчас Украина в новую стадию. В со временем будет еще больше возможностей, но опять же, время, время, время. Хотя некоторые эксперты говорят, куда вы спешите? Куда вы спешите? куда спешите? Да. Вообще с... некоторые эксперты говорят, да, Война надолго за это время. Ну да, вы понимаете, что вот, вот эти все этапы, когда разрешают, обратно же не откатывается. Но больше, больше, больше. Да, действительно, на каком-то этапе. Сейчас практически Украина переносит войну на территорию Российской Федерации. Ну вы же понимаете, что сейчас еще маловато ракет. Еще не все. А если ракет побольше, дальше ситуация следующая. Ну, в некоторых случаях ракеты будут летать и на Белгород, и на Тулу. И на кого? И на Москву. Да, как же. Не, сейчас, сейчас вроде бы таких ракет, которые могут долететь до Москвы, нет. Я во всяком случае, ну, по этим, я не слышал. Это сейчас. А чтобы и дальше. Класс. Нет, понимаете, когда ракетные удары пойдут по Москве, да, ПВО там есть, спорить не буду. И когда обломки начнут падать на голову москвичей, вот тогда, я думаю, очень многие москвичи протрезвеют и поймут, что старый пердун Володька Путин. Явно старый пердун, честное слово. А вас благодарю за внимание. Ну и всего наилучшего. Так что, да, действительно, война перешла в новую стадию. Выгодную для Украины. Что есть, то есть. До свидания. Вітаю вас! Ну якщо дивитесь мій канал, значить щось -то зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і Клуб Економічної мудрості. Дешевше не буває це перш за все для тих спонсорів, які хочуть... Подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритися. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.